Шановні колеги, ми закінчили першу частину нашої наукової конференції, тому дозвольте запитати до тих, які записані були в першій частині і не виступили їх. Чи є ще хрими, бажаючи виступити, зробити поздоровлення? Можна? Прошу. Одну минуту. Мікрофончик там є для вас? А я на трибуну. Ласка. Потому что здесь все выступали от имени информатика и математика, а я по физике, в общем-то, да? Это конкретная Защищал за смешных наук. Да, Подруга я, под руководством Да, я даже знаю, кто это вы. Да. Юрий Алексеевич Жук, кандидат педагогических наук, заведующий лабораторией Института педагогики Национальной академии педагогических наук Украины. Mm -hmm. Прошу, Юрий Алексеевич. Кто-то стихи читали, я хочу прочитать тоже, что обидно, пока все собрались ученики. А, только это стихи не вам, Ярослав, а ученикам. Больше. Да. Жить в науке надо с риском, не меняться на пятак. Запиши на жестком диске файл под именем Жалда, Закачай под это имя все хорошее в себе. Все, что не проходит мимо, отражается в судьбе. Все, чему учил учитель. Все, что ты сумел понять. Не религиозный, как в, в китель, чтобы звание шпынять. Пусть всегда пример достойный предстает перед тобой. Человек с душой простой и доступный и простой. И подскажет и поможет. Если надо, пожурим. Если надо, то накажет, только зла не задаи. При запутанной проблеме, чтобы не было беды, оторвись от дел на время, почитай его труды. И запомни, что учитель – это данность, это цель. Ученик, как всякий зритель, заморфная модель. Если что-то в этой жизни вдруг получится не так, открывай на жестком диске пару под именем «Желтак».